Продолжая тему о самых неприхотливых многолетниках, которые не только красиво, но и долго цветут, хочу рассказать еще про одно растение. Называется седальция. Если вы придерживаетесь концепции малоуходного сада, или у вас просто мало времени, а возможно и сил по уходу за своей приусадебной территорией, обратите внимание на этот неприхотливый цветок. Седальция – это травянистый многолетник семейства мальвовых. От многим известной ее декоративной родственницы, высокорослой шток-розы, седальция отличается более скромными размерами и изящными цветками. Хотя есть декоративные гибриды этого многолетника с высотой стеблей более 1 метра, реже 1,5 метра. В основном же данная культура вырастает до 50-90 см, в зависимости от сорта и места посадки. Сроки цветения также разнятся. Есть виды, которые зацветают уже весной. К таким, например, относится седальция белоснежная. Почему стоит обратить внимание на этот очаровательный цветок? Седальция крайне неприхотлива и сохраняет свой красивый вид в течение всего теплого сезона. Данный многолетник не потребует от вас особой агротехники, знаний и сложного ухода. Седальция способна довольствоваться практически любой почвой. Она может расти где угодно, за исключением песка, закисленной болотистой территории и полной тени. Этот цветок не только красив, но и не подвержен заболеваниям. Можно сказать, что на территории средней полосы у этого растения пока еще нет естественных врагов, а это значит, что их декоративный вид не пострадает от садовых вредителей, и вам не понадобится кустики обрабатывать. Про такие многолетники часто говорят «посадил и забыл». Седальция способна много лет расти на одном месте, но при разрастании с годами кустики можно поделить и рассадить. Такое омоложение позитивно повлияет на обильное цветение. Посадки седальции будут удачно смотреться на заднем плане цветников, в качестве эффектного фона для других садовых растений и особенно в компании с другими цветами. Высокие колосовидные соцветия, состоящие из очаровательных цветов с шелковистыми лепестками, очень гармоничны в сочетании с многими декоративно цветущими культурами. Из посадок седальции получаются красивые композиции в природно-луговом стиле. С учетом, что этот цветок неприхотлив, красив и не подвержен болезням, спрос на седальцию растет с каждым годом. На сегодняшний день выведено большое количество ее эффектных сортов и гибридов. Все они отличаются размерами и окраской цветов, высотой стеблей, формой листвы и сроками цветения. В основном седальция начинает цвести в первом летнем месяце или в начале июля и продолжает радовать своими изящными соцветиями весь теплый период осени. Диаметр цветов до 8 см. Они могут иметь белую, нежно-розовую или насыщенную пурпурную, лососевую или сиреневую окраску. Форма цветов бывает простой и махровой. Очень красиво смотрятся кустики седальции в пик цветения, когда ее цветоносы покрываются множеством очаровательных шелковистых цветов. Благодаря своей кружевной декоративной листве эти растения выглядят привлекательно даже в период, когда они не цветут. Они создают в саду неповторимый ажурный фон. К тому же цветение седальции привлекает на участок полезных насекомых-опылителей. Так как родом этот цветок из Северной Америки, где произрастает около 30 его разных видов, седальция является довольно морозостойким растением. Без укрытия может расти на территории 5-й климатической зоны. Кустики выдерживают понижение температуры до минус 29 градусов по Цельсию. В садах с более суровыми и малоснежными зимами отцветшие стебли обрезают на уровне почвы и накрывают высоким слоем мульчи или опавшей листвой. Седальция крайне неприхотлива, но она любит умеренную влажность почвы и поливы в знойный сезон. Предпочитает расти на солнечных или слегка притененных участках. Кустики станут расти в более тенистых местах, но там они вас красивым цветением не порадуют. Седальцию можно высадить у забора или стен хозяйственных построек. Ее высокие стебли с многочисленными цветками одновременно украсят сад и задекорируют разные непривлекательные участки. Они также красивы в срезке на букеты. Так как этот многолетник любит влажные почвы, его можно высадить даже в прибрежных зонах или вблизи садового водоема. Такие цветы, как седальция, органично смотрятся в любом ландшафте. Несмотря на более утонченные стебли и нежные цветы, посадки седальции хорошо переносят непогоду и ветер. Ее изящные стебли достаточно крепкие и отлично выдерживают массу колосовидных соцветий.
Единственное, на что стоит обратить внимание, это на прополку сорной травы вокруг ее кустиков. Корни седальцы мощные, но не глубокие. Сильно рыхлить почву под ее кустиками не рекомендуется. Седальция любит умеренную влажность, поэтому ее посадки проще замульчировать. По окончанию цветения на растениях формируются коробочки с семенами. Их можно собрать осенью и посеять для размножения. Данная культура способна давать свой самосев. Если вам не требуется неконтролируемое разрастание, вовремя срезайте отцветшие цветоносы. На рассаду седальцию высевают в марте. Ее также можно посеять сразу в открытый грунт в конце апреля. Но учитывайте, что сеянцы могут не унаследовать сортовые качества материнского растения. Проще всего размножить седальцию с помощью отделения прикорневых розеток. Делать это необходимо ранней весной до вегетации или осенью. Данная культура – идеальное решение для малоуходного сада или дизайна в природном луговом стиле. Седальция украсит вашу территорию на весь теплый сезон и не потребует от вас больших финансовых вложений, ваших сил и времени. Я буду всем благодарна, кто поделится своими вариантами неприхотливых многолетних цветов, которые способны радовать своим цветением до осени. Не забывайте также подписываться на наш канал и нажимать на колокольчик, чтобы в будущем не пропускать выход новых роликов. А если вам это видео было хоть немного полезным, не забудьте, пожалуйста, поставить свой лайк и до новых встреч на нашем канале.